Всем привет, дорогие друзья! Сегодня с вами будем немного колхозить. У меня моя тачка немного сломалась, появились стуки в передней подвеске и какой-то вот типа хруста небольшой. Сегодня сделали диагностику, приговорили мне тягу рулевую одну и стойки стабилизатора. А скрежет, тут именно хруст, появляется в рулевой рейке. Посмотрели, жидкость ГУРа настолько пришла уже в негодность, она уже как гуталин, там, она настолько вот вязкая, что не выполняет свои функции. Сегодня мы с вами будем менять ее самостоятельно. Для этого купил вот такую приблудину, стоит в магазине 500 рублей, то есть шланг для откачки. Сливать тоже не хочу и некуда, это надо полностью снимать бачок, ну лень, если честно. Промывочную жижу, вот такой буду использовать, 400 рублей стоит. И потом в итоге зальем оригинальчик, хюндаевский, он стоит порядка 800 рублей. Ну, так как у меня два Соляриса, во втором тоже если что-то останется, сразу же поменяем без проблем. Всем приятного просмотра, мы с вами начинаем. Так, парни, самое главное, бутылочку под слив, святой источничек, вот приблуда висящая. Вот сейчас отсюда будем сливать с вами. Блин, не видно, но там на самом деле такой уже шлак просто немыслимый вообще. Вот несколько раз сейчас с вами сольем, зальем, промывку сделаем, посмотрим, изменится что-то, нет. В повороте руля, гидрач может быть получится, начнет работать. Так, пацаны, как видите, ничего замудренного нету. Эту херню мы с вами опускаем сюда и начинаем высасывать всю эту жижу, все это говнецо. О, пошел процессик. Назад все выливаем. Вот такая, да, смесь на самом деле не из приятнейших, если честно. Так, естественно, сначала более бюджетную. Зачем нам переводить дорогую жидкость? Не так много я ее залил, специально, чтобы прогнало немного, проработало. Так, заводим тачку. Свеженалитая жидкость пошла циркулировать. Давайте прям пусть потарахтит минуточку, как раз прогонит немного все по рулевой рейке, по гидрачу. Сейчас покрутим немного рулем и потом сделаем очередной слив. Парни, автомобиль поработал где-то примерно минут 5 полноценных. Рулем все покрутили, то есть посмотрели, то есть все вроде абсолютно нормально, ничего, как бы даже уже не скрипит, не хрустит. Это уже, кстати, удивительно, если честно. Давайте сами еще раз процедуру эту проделаем. Также сольем сейчас, заново зальем, а потом на третий раз уже добавлю нормальную жидкость. Слушайте, такая же чернющая, прям уже, вот, наверное, все дерьмо просто вот собирает. Заливаем АТФ-ку опять, еще раз. Ну, естественно, заводим автомобиль заново, что опять прогон жидкости прошел у нас с вами. Проциркулировала она у нас по рулевой рейке, по всем, как говорится, узлам. Второй раз дал немного подольше поработать, минут 10 примерно поработала она, также покрутил немного, погазовал, чтобы пошла больше циркуляция, как можно сильнее. Последний раз сейчас уже делаю промывку, сейчас это все вытаскиваю оттуда, все дерьмо, то, что скопилось, и заливаю уже нормальную жижу. Ну, посмотрим сейчас по состоянию, если все нормально будет, то, естественно, еще раз, третий раз промою ее. А так, я думаю, в принципе, уже вполне достаточно всего этого, больше изощряться не будем. Поэтому, как бы, выбор за вами. Стоит вам ехать в автосервис или купить себе вот этот шланг, блин, для откачки, и вопросов никаких не будет. В дальнейшем просто будете экономить денег на всех своих последующих автомобилях. Если у кого-то несколько машин, естественно, вы можете производить эту процедуру со всеми тачками. Также этим шлангом можно откачать и тормозуху без проблем, потому что никто в жизни никогда не меняет, но иногда все равно профилактика нужна и требуется в тачке. В принципе, все. Поэтому не забываем ставить лайки, подписываемся на канал. Ну, ждем выхода следующего видоса с мусорами, либо с тонировкой. Всем пока.